Так, смотрим, что у нас здесь. О, друзья, вы уже тут-то, оказывается, да? А смотрите, в чем мы сегодня поиграем. Я сегодня делаю летсплей, смотрю игру про рыбалку. Потому что, смотрите, я тут уже жалко, что я еще не играл. Ну, я давно играл в нее, но сейчас вышло обновление, говорят. Да, 3D. Сказали, вот, все лучше, качество. Но говорят, то, что на 40-м уровне она так себе. Ну, это значит, у них телефон глупый. То, что когда я играю, все. Давайте начнем. Чтобы открыть. Открываем. Что у нас? О, 88 монет. Хорошо. Второе. Одна жемчужина. О, улучшить можно. Все улучшаем. И тоже улучшить. Все, друзья. Вот это все круто. Улучшить. Я хочу улучшить ее. И что бы мне сделать? 2 кг рисов. Я прибавлю к ней. А к этой я уже 100%, да? Ну, у нас все уже. Стоп. Сколько у нас там монеток уже? У нас много монеток, можно улучшить, друзья, опять, да? Все, тут я уже вес. Ну все. Все, вот. Это что такое? Куда я нажал, друзья? Не знаю. Это уровень такие. Ну, в общем, друзья, да. Так, давайте дальше просмотрим. Так. Давайте, что тут появилось. Давайте посмотрим. Я тыкну. Улучшить. Можно, кстати, удочку нашу. Нашу удочку можно улучшить. Все. И хоп. А как? Улучшить. Как-то, друзья. Я что-то как-то... Хоп-хоп. Я не знаю, что как-то... Я что-то нифига не понимаю, друзья. Ладно, потом будем улучшать. Значит, блин. Как это делается? Все. Я улучшить хочу. Как вот улучшить? Нужно однозвездочные удочки, чтобы улучшить. Вам нужны однозвездочные удочки, чтобы улучшить. Ну вот, у меня есть одна. Друзья, что за фигня? Подскажите, пожалуйста. Время срыва. Блин, это у меня какая-то фигня. Вот как это сделать, а? Ладно, будем пока что так. Так, давайте закинем, а то мы уже много времени потратили. Вот. Все, тут должны какие-то быть кнопочки. Вот, все, повышаем. Хоп. Уменьшаем. Ой. Хоп. Оба. Мы хп чуть уменьшаем. Друзья, да. Хоп. И что вы словили? Вау, это кто у нас? Длинноперый губан, новая рыба, новый рекорд. Вау, получить. Они деньги заработали. Это мы получаем все получили. Теперь давайте зайдем опять в удочку. Может, у нас сейчас получится. Я хочу ее улучшить, да? И как? У меня есть одна звездочная, да? У меня же одна звезда. Шанс поимки. Так, изменить ее можно. Так, отмена. Ладно. Я вот хочу ее улучшить, да? Улучшить 0,5. Ну, я не знаю. Потому что мы не будем ее улучшать пока что, да, друзья? Лицензии. Что это за лицензии? Нет, пока что я не буду обновлять до лицензии Pro. Ну, что такое?
Новое... Да, у нас еще, кстати, 10 минут, может быть. Да. Это все за деньги, мы это не будем покупать. Все закидываем. Давайте ловить. И сейчас. Так, так, тяжелая. Сейчас мы ее. Вот так. И, кстати, да, кто не знает, мой папа рыбак. Да. Ну и что у нас? Вес килограмм, я не знаю, что это такое, 137 уровень. И 0,5 получил этого. Как? Рифовый король. Кто не прочитал, вот, рифовый король называется, рыбка. Прикольно. Так, что дальше нажмем? Все. Все, давайте. Закинули. Поплыву. Он не знает, как называется игра, я, наверное, потом вам скажу. Вроде бы я забыл вам на начале показать. Но если получится, то я, наверное, в описании оставлю. Да, друзья, в описании я оставлю. Опять та же самая, да. Как она называется? Рифовый король? Да, рифовый король. О, уже 4 килограмма, 10 грамм, 36. Ага. Все, мы уже на 2-м уровне, кстати. И 6 золотых монет. Ну, 6. В общем, рекорд рыбы, в общем, все. Рифовый король получить. Лицензия 9 место. Че? Мы теперь на местах. Да, можно улучшить. У нас уже все надо улучшить. Все, вот до этой. Все. Мне как-то вот сейчас... Мне вот сейчас была другая. Как-то. У нас нет удочек на этом уровне. Я не знаю, что делать. Мне да все на 1-м уровне, чтобы было. У меня только Ленский. Друзья, в общем, у меня какая-то фигня. Я почему-то не могу улучшить. Кто играл в эту игру? Да, напишите мне, как это делается. Как это делается? Удочка Флорida. Угу. Улучшить. А как удочку улучшить? У меня вот одна звездочная она. Друзья, кто знает, пожалуйста, напишите коммент. Как улучшить, да. Я потому что не знаю, можно изменить. У меня, блин, лицензии, вот что у меня. Что за фигня? Так, случайный выбор. И... я вроде понял, там еще в этой игре мы будем с кем-то рыбачить. Или нет, я уже не помню вроде бы. Ну, вроде бы да. Я не помню, но вроде бы да. Ладно, дальше погнали. Все, погнали, друзья. Дальше закидываем удочку. У нас еще минут где-то там 7 осталось, может даже меньше 6. Так, давай. Хопна. Хоп. Что-то мы там ловим где? Ой, игра подвисает, друзья. Что-то лагает. Это хорошая попалась. Друзья. Ой, что-то Wi-Fi нету. Друзья, я потом сейчас приду к вам. Я сейчас на некоторое время... Ронка, да. 7 золотых монет, 1 килограмм, 14 грамм. Новая рыба. Вторая, в общем, она. Ну, так, все, рыбка, да. О, получаем. Получили все. Все, давайте закидываем заново. В общем, я, наверное, буду сегодня 2 видео снимать. Первая часть, кстати, да, я вот теперь обещаю. Буду, потом ее удалил. Кстати, мой папа играет, сейчас у нее тоже.
это опять у нас какая-то... А, это биха. Мы что такое не ловили? 1 килограмм 27 грамм весит. 153. О, никак мы не можем на 3-й уровень перейти почему-то. 5 золотых монет. Слабо. Плохая рыбка. О, 5-е место мы уже. Прикол, друзья. Мы уже 5-е место заработали. Все. Мы 5-е место заработали. Клево. Были на 9-м. Ох. Чем профиль. О, коллекции. Коллекции хочу. Обновить. Все. Не. Все, друзья, все. Давайте дальше ловить рыбку нашу. Ловить рыбка большая, маленькая. Да. Так, давай-ка. Вот сейчас. Пошли, давайте. Держать, чтобы желтый была вот у меня. Главное, чтобы желтая была. Эй, куда? Сейчас мы тебя поймаем. Я даже... Кстати, друзья, никто... Я даже не знаю... Это кто? А, крылатка зебра? Я не знаю, я таких раньше ловил. Я раньше вообще крутых ловил рыб, когда играл. Ну окей, получаем. Так, что дальше у нас профиль? Так, я вот хочу 3-й уровень заработать. Мы потом будем... Чемпионат доступный будет нам. Чемпионат доступный будет. Это что? 5 показывает. Не могу понять. Почему? Почему показывает 5? Вот. Что это такое? Все, я понял, что это. Так, это что такое? Это все наши рыбы. Мы можем улучшать их. Все, я вшарил. Но я пока что их улучшать не буду. Деньги лучше на... Кстати, говорят, там какая-то на 40 уровне приманка. Я не знаю ее. Говорят, она мне без чего очень нужная. Я, наверное, буду покупать. Если вы хотите приманку, напишите в комментах. Покупай приманку. Или хэштег приманка. Кстати, новая рыба рабирубия. Смешное название, конечно. Но это, наверное, есть такая рыба. О, 5 золотых монет. Вес килограмм 38. Ладно, не буду ничего. Это прочитайте, наверное. Смотрите, останавливайте видео и читайте. Только название рыбы будете читать все. Кстати, мы скоро закроем видео, да. Скоро. Да, скоро. И потом, если снимем новый видосик, кому понравилось, ставьте лайки. И буду снимать больше таких видео. Я пойму то, что вам нравится игры. И, кстати, я вот, наверное, скоро скачаю, может, Бравл Старс, да. Говорят, что это крутая игра. Мне друзья, наверное, скачают. Да. Мне друзья советуют. Говорят, скачивай, крутая игруха. Это я могу тоже запустить там летсплей по Бравл Старс. Новая игра. Хотя давно ее выпустили. Я не знаю. Я потому что ее много раз видел. О, Луциан. В общем, смотрите видео, смотрите, только я заработал. Сколько я смотрел, кстати, новая рыбка. О, 2-е место мы скоро доберемся, друзья. Если мы наберем, наверное, 1-е место. Да, друзья, да. Нам еще не осталось. Даже 1 минута. Все, давайте скоро мы останавливаем видео. О, нет, как-то. Ну, советуйте мне программу, значит, чтобы я дольше видео снимал. Да, потому что вон, я видел какие-то ютуберы вообще подолго снимают, по 20. Оба-на, что за рыбка? Бурополосая черная. О, новый рекорд по очкам. Рыба. Ну да. 6 килограмм. Офигеть. Я такую еще никогда не ловил. Я даже вроде бы когда сам играл, или не помню. Он получить сейчас. Эй, все. Ну давайте сейчас половим рыбку. Там секунды может. Быстрее. Эй, нам надо видосик записывать. Все, оканчивается игра. Давай.
Сейчас мы ладно. Всем пока, друзья. Потом, наверное, встретимся еще когда-нибудь в следующих видео. В общем, поймал. В общем, всем пока. Я поймал какую-то вот эту рыбку. Ладно, всем пока. До следующего видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.